Змагання дуже гарно пройшли, два дні змагань, Кубок України, чемпіонат України, багато учасників. Мені сподобалось траса, що була складна. Дійсно, як на змаганнях високого рівня. Я могу сказать, что это лучше всего организованное соревнование, которое проходило когда-либо на Украине. Кстати, на трассе, трасса была хорошая, вокруг трассы были флаги. Приятка, ну, все було по європейським стандартам, так що я дуже доволен організацією. Проте виграли сильніші. І цим є рівень чемпіонату України, рівень Кубку України. І тим для нас є приємно, щоб до нас приїжджали і оцінювали рівень організації доведення змагання. Сказать большое спасибо лыжной школе Буковели, курорту Буковели, который помогает мне тренироваться и выступать на международных соревнованиях. И благодаря этому я вот сейчас стал чемпионом Украины опять. Уровень растет непосредственно угла вот и очень очень хорошими темпами спортсмены с каждым годом показывают все более высокие результаты и в золото, в нас с радостью приняли были рады что мы приедем мы будем участвовать что не только Украина будет на соревнованиях.